Надеть лечебный костюм на 13-летнего Радика Низамуддинова можно только в лежачем положении. С ДЦП ему трудно ровно стоять на ногах. Главное – туго зашнуровать и накачать сжатым воздухом полосатые трубки. Они идут вдоль тела и выпрямляют руки и ноги. Сам мальчик до конца их выпрямить не может. Я вам сделаю реверанс и пошли. Пошли. Ну да, в таком состоянии даже ребенок может танцевать. Еще год назад Радик практически не двигался, ползать научился совсем недавно после регулярных занятий в комнате ЛФК. Но теперь реабилитация пойдет гораздо быстрее, делать уверенные шаги поможет этот чудо костюм. В нем все мышцы расслаблены и находятся словно в невесомости. При этом само тело ребенка плотно держит корсет. Они а простые упражнения даются легко. Очень много нового оборудования. Мы на самом деле попали в сказку, сказку, которая дает добро и ну, здоровье нашим детям. И нам, мамам, здесь очень хорошо. Нейроортопедический костюм «Атлан» приобрели активисты молодежного объединения Альметьевского завода «Алнас». Скинулись всем коллективом. Цена на лечебный комбинезон не то чтобы космический, но для центра существенная – 30 тысяч рублей. Своим же появлением оранжевый тренажер обязан космической медицине. У космонавтов, вернувшихся с орбиты, тоже слабые мышцы. Костюм помогает вернуть их в тонус. В прошлом году мы привезли вертикализатор. А в этом году мы привезли ортопедический костюм, ну, который по сути является экзоскелетом, для того, чтобы дети с ДЦП могли uh, более легко ходить, могли больше разрабатывать свои мышцы еще один подарок от золочан – На сей раз воздушный шоу мыльных пузырей. Виктория Маслова – артистка оригинального жанра. Дрессурой мыльных шариков занялась год назад. Признается, приручить пузыри с дымом удается за счет специального раствора. Но формулу держит в тайне. Каждый пузырист свой раствор делает ночью в 12 часов. Пятница пятницу 13 выходит поле и загадывает, и колдует над этим раствором. Поэтому он такой секретный, и мы никому его не рассказываем. Но так вы можете дома сделать равные части глицерин, вода и фейри. Оказывается, из самого ненадежного материала на свете можно сделать снеговика, а потом превратить его в карусель. И даже самому на несколько секунд очутиться в огромном пузыре. Зрелище очаровало не только детей, но и взрослых. Шоу на мыле стало не просто представлением улыбка терапии, а она тоже лечит. Альфия Зиязова, Алексей Незнанов, Арина новостей, Бугульна.